вместо дикого зверя в клетку, пожигал свой срок и клюку в гвоздем бараке, жил у моря, играл в рулетку, поведал, черт знает, и с кем во мраке. С высоты ледника озирал полмира, трижды тонул, дважды был распорот, бросил страну, что меня скормило, из забывших меня можно составить город. Я слонялся в степях, помнящих пол трибуна, надевал на себя, что сызнова входит в моду, сеял рожь, покрывал черной тольбой с бумном и не пил только сухую воду. Я впустил в свои сны вороненый зрачок конвоя, жрал хлеб изгнания, не оставляя порох, позволял своим связкам все звезды, все звуки помимо боя, перешел на шепот, теперь мне 40. Что сказать мне о жизни, что оказалось длинной, только с горем я чувствую солидарность, но пока мне рот не забили глины, из него раздаваться будет лишь благодарность. И вот эта благодарность, и прости меня, потому что в литовском дивертисменте, если помните, есть такие строчки: в ушную раковину Бога, закрытую для шума дня, шепчу, шепни всего четыре слова: прости,